Все, накинул я коробку, приподнял, наживил болт нижний на 14 здесь и со второй стороны тоже болт на 14 наживил. Этот болт, который я высверливал, вот я поставил сквозной с гайкой. Эти получаются центрирующие, когда опущу, вверху два болта больших на 17 тоже у нас отцентруют. Также сразу попал, вот получается шевелится гидромуфта, шпильки в маховик вошли. Сейчас подтягиваю гайки, то есть подтягиваю вот эти болты нижние, коробка у нас сходится, и уже поджимаю ее и устанавливаю, опущу машину и установлю подушку на коробке, тогда можно будет все уже протягивать. Все, шпилька вышла, наживляю гайки. Здесь что хорошо, гайки, не болты, можно сразу подтягивать. Затягиваю и опускаю автомобиль. Опустил автомобиль, закидываю на место трос. А теперь поднимаю двигатель. Все, затягиваю подушку и можно убирать траверсу. Затянул подушку, убираю траверсу. А теперь собираю здесь, одевая на место шланги, подключаю всю проводку, ставлю все крепежи на место. Но перед этим сейчас поставлю трубку щупа.
все, трубка стоит на месте. Прикручиваю ее здесь болтом. И одеваю шланг. На носик, который на трубке у нас находится. Все, одел. Раскидываю проводку. Одеваю снизу разъемы управления. И разъем на датчик. Также подключаю на место шланги охлаждения. Здесь шланги соединял хомутом, чтобы они мне не мешали. Снимаю болты и одеваю. Один и второй. И одеваю хомуты на них. Проводку соединю. И сзади здесь прикручиваю массу. Также здесь я снимал крепление проводки. Здесь у нас масса. Все,
основное я все подключил здесь. Устанавливаю на место площадку. Смажу резьбы, плохо закручивались. Болтики я тоже смажу под аккумулятором, подкисают, хоть они идут и с покрытия, но все равно кислота делает свое дело. Ладно, подтягиваю эту площадочку и закручиваю вот эту площадку. Ну что, это-то сейчас сразу поставлю вместе с корпусом. Воздуховод снял. Здесь шланги одел, здесь одел, хомут закручиваю. И прикручиваю корпус. Здесь снизу был вот этот поролон.
Все, у меня сверху осталось поставить только батарейку на место. Все собрал, все подключил. Теперь поднимаю автомобиль, собираю снизу, ставлю на место привода, ставлю шаровые на место, и можно будет заливать масло и пробовать запускать. Поднимаю автомобиль. Все, немножко смою подтеки масла. Ставлю привода на место. Наживляю болты и закручиваю на подвесном подшипнике. Смазал гранату смазкой шлицевую. Отвожу и завожу гранату в ступицу. Так, ну подтяну уже, когда опущу автомобиль. Ставлю болт на шаровую и закручиваю его. Все. Правая сторона у нас готова, шаровая стоит, привод стоит.
Идем на левую сторону. Завожу привод в коробку. Все, привод сидит на месте. Шаровую тоже поставил на место. Опустил автомобиль, затягиваю привода. Один и второй точно так же затягиваю. Заливаю масло. Масло здесь идет АТФ М5. Это написано прямо на щупе сверху, АТФ М5. Коробка сейчас сухая. Еще старая упаковка, масло идет. Масло. А где же его оригинальный номер? Парт номер. Вот это, наверное, 4077112Е01. Залью сначала 2 литра. Залил я масло. Сейчас заведу автомобиль. Коробка у меня уже прогрета. В общей сложности у меня ушло почти 6 литров. 5,5, где-то 5600. Удивительно, слить я со старой коробки смог только чуть больше 2 литров. А здесь, видать, я, когда ребята отправлялись с Владивостока, слили и с гидромуфты. И из коробки то ли наклоняли ее, то ли как, не знаю, но слили очень много. Здесь норма сухая 7 литров. Ладно, запускаю автомобиль. Сказал прогрета, за час уже успела остыть. Уровень масла я выставил перед этим. Хотел показать по щупу, как он будет на горячее. Но раз машина остыла, покажу по щупу, как он на холодную показывает. Еще что понял, надо надпись, чтобы на щупе была вот так вот, следовательно, щуп заталкивается ребром вперед. Тогда уровень более-менее нормально показывает. Вот, при 20 градусах получается чуть выше. Здесь 65 градусов. Отметка от уровня до уровня. Вчера, когда я прогрел, у меня на букве «С» было. Перед этим, когда я прогрел, у меня на букве С, ну, С была. Поэтому уровень масла в коробке нормальный.
кататься не пробовал. Сейчас опущу автомобиль и попробую, как она будет на ходу. На этом все. Замену коробки я произвел. Всего вам доброго.